Кадрові питання винесення на обговорення спільного засідання постійних депутатських комісій викликали живавий інтерес з боку патріотів Слов'янська. Тому розгляд кандидатів на посади двох заступників слов'янського міського голови виявився досить бурхливим та тривалим. Нагадаємо, вакансії в керівному складі міської влади утворилися знов через те, що і раніше рекомендоване рішенням сесії в заступники мера депутат Микола Адейкін, маючи пенсійний вік, зайняти цю посаду за законом, не має права. У той же час наразі вирішується питання про легітимність рішення тієї ж сесії по відношенню Ярослава Сакірожа на сьогодні розглядається три потенційні кандидатури в заступники градоначальника. Їх презентував виконуючий обов'язки мера секретар міськради Олег Зонтов. Кандидатури були видвинуті як. громадской спилкой, так и депутатскими группами. Но единственное, как бы я вам честно скажу, вот сегодня мы еще не нашли консенсус. На самом деле сейчас сформировалось, ну, у нас две вакансии, три кандидатуры. Степанченко Артем Сергеевич, Ересов Евгений Александрович и Савченко Сергей Николаевич. Так получается у нас как-то все кулуарно, <ква> <Костина, заступником, ква> Вы можете сказать, вот вы пришли на хвыли, на хвыли патриотичных сил, А кого ви тянете в заступники постійно? Постійно то регіонали, какие то непонятные туманних лічностей. Можна вас запитати, От мене, мене як патріота міста. Дуже хвилює це питання. Де беруться ці кандидати? Чому ви не говорите їх публічно? Чому ви не зберетеся до громади Славянської і не скажете, у мене кандидатський голод? Хто готовий зайняти місце? Вы с какими-то кулуарными депутатскими группами домовляетесь? Объясняю. Я неоднократно озвучивал на всех, в том числе и аппаратках, и встречах с общественностью, что у нас кадровый голод. Про заступников и... вы ничего не сказали. Вы каждый обмен комиссии, благоустройство. Про заступников чему-то вы ничего не скажете. И постоянно появляются какие-то люди, не Отже, активістів обурила, що громадськість Слов'янська заздалегідь не була поставлена до відома про утворення вакантних місць. Своє невдоволення патріоти мотивували тим, що громада має своїх кандидатів і гідних зайняти місце в складі міської влади, але з ними ніхто не радився. Більш того, Михайло Нечепаренка пригрозив, що такі дії виконуючи обов'язки слов'янського міського голови Олега Зантова, які на його думку йдуть в розріз з інтересами громади, можуть обернутися люстрацією. Активіст заявив, що Олега Зантова незабаром спіткає та ж доля, що й попередників Самсонова. Кривошеєва при дворова І що для виконуючого обов'язки мера вже готують сміттєвий бак. Обсуждення кандидатур заместителя городського совета согласно закону і регламенту, проводиться депутатами городського совета. Процедуру я выдержал две недели назад. Так, а для чого тогда тоді виганяли Самсонова, я не пам'ятаю? Для чого Придворова ганяли? Вони теж саме робили. Штепа тоже саме робила. Я не розумію, для чого этих цих людей вигнали? Щоб далі продовжувати цю эту... традицію чи що? Без тебе, без. Да от те, то що ви зараз робите? Ти ж те ж саме робила штепа, те ж саме робив Савсонов, і те ж саме робив Придворов. Я не знаю, за що я на них наїхав, чесно кажучи. А придворов ну, ще не спів нічого. Да, він взагалі нічого не смів І ну, тоді не зрозуміло, Но, Олег, не. для чого ви сюди прийшли? Ви замінили цих людей для того, щоб було щось інше, а іншого нічого немає. Все те ж саме, що було. Якісь сцінєві діла з фінансами нашими цими. Як виділялися гроші, непонятно куди, так і виділяються. Вы будете за патриотичные частины места, за кандидатом. Я все время звертаюсь до патриотичных кметки, а в замы не блоггерах рахувать, не шифер, а замы. Или вам не надо замы патриот? У нас есть начальник культуры которого не затвердили и не утвердили и вы конкурс. Так я я скажу, что я его, потому что я утверждаю, на сегодняшний буду его утверждать. Тот, который победил в конкурсе, Ой. потому что согласно закону, понимаешь, вот, а, а все я то, что... понимаю. Ну, я понимаю. Потому что тебя людина выступала тут и э, на митингу, э, в котором закликали до ППШ. А какая разница в каком? Виншо, что, что-то поменял от после этого? 50 а я разница в сроках. Тогда в том году те, что выступали все пары, они тоже уже хорошие. А что? Вот прошел, Все нормально. Справились хлопцы. Они еще выйдут и скажут, извините, мы ошибались. Че что так? Так, коллеги, значит, после совещания мы еще раз останемся по кандидатурам. Вы... Я услышал. Я, назвали? я услышал вас, Михаил. Да. Вы а -а -а. разумеете, че нет? А -а -а. Че вы думаете, что мы жартуем? Дивіться, ми вас попередили. Паченизка запитань у представників слов'янської громадськості виникла стосовно третього кандидата держслужбовця з облдержадміністрації. За словами активістів, його рекомендація сприймається як аналогічна, що свого часу поступила з області при призначенні Ярослава Сикірожа. А хто такої єріса? Знає, ну, тут знаєте с скаже, тут це нормальний чоловік, патріот знає у 10 років. Значит, он нигде не замешан. С ходатайством обратилась э, спилка Донбасс, в которой подписана рамочная угода городским советом э, в январе месяце, э, целью которой сотрудничество является поиск инвестиций, и разработка и впроваджение проектов по видновлению Славянском. Ее презентовал губернатор на совещании. Рассказывать о спилке Донбасс, когда нужно спросить конкретно человека, кто это такой. Человек работает в обл. администрации. Да, сейчас он начальник отдела да, экономики. Администрации думают, что в Славянске нет людей нормальных, которые могут стать замами. Они так думают? Работник обл. администрации. Ну пусть дальше работает. Зачем он в Славянске нужен? Общественность как бы ну, возмущена, я не знаю, где там кто принимает. Есть городской голова, ему с этими людьми работать кем ему будет комфортно работать, те кандидатуры мы и поддержим. А вот затягивать, а то, что предлагается, давайте три месяца будем выбирать, Через, значит, в октябре месяце у нас выборы, я вам напомню. И у вас будут все возможности попробовать свои силы на выборах, доказать свою состоятельность, выбрать городского голову, самим зайти депутатским корпусом, принимать свои решения, выносить а своих замов. Я, я громадянин, просто хочу маты. полный контроль за деятельностью влады. В, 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 в какие якости вас... мне не важливо. Просто либо тут будет людина нормально, либо я, мне все одно. Но я хочу, чтобы все было максимально прозоро. Михаил Константинович, у нас одинаковые устремления, цели и задачи. Чтобы все было прозоро под... Ну, Михаил Константинович, мы просто сейчас в разных позициях, поэтому я на вашем месте, когда был, точно так же себя вел. Вот. Но сейчас... Правильно, теперь на месте штыка у себя ведет так же. Я же ничего не спорю, я правильно говорю. Я... И поэтому я веду себя так же, чтобы вы, врешки, перестали быть штепой. А то, что я поздно я закончила, и ваш кульматитки новый. Можна закончити так же саме, як потім. Після словесних перепалок слово надали трьом кандидатам, які озвучили своє бачення нагальних проблем Слов'янська і шляхи залучення коштів на ці потреби, та повідомили свої біографічні дані. Родився в місті 1965 році вчився і проходив службу в Ташкентському вищому танковому командному училищі. Потім проходив службу в Ворожоних силах в Республіки Білорусь. дослужился до, за заместителя командира батальона. С 1994 -го года проживаю в городе Славянске. С 2000, с 2000 -го года руковожу предприятием. Являюсь учредителем и основателем клуба «Марафон», это, который занимается инвалидными организациями первых знали такого Андрея И являюсь основателем и создателем федерации САМБА в городе Славянске. Цель создания федерации – привлечение деток с малоимущих семей для развития и воспитания этих детей. Также являюсь с, с 2010 года депутатом городского совета, председатель жилищно-коммунальной комиссии транспорта, связи и торговли. го года рождения, уроженец города Славянска, проживаю в городе Славянске, полное высшее юридическое образование по специальности юриста. Стаж работы 9,5 лет по, на юридической службе, работал как юристом, представлял интересы в суде как субъект предпринимательской деятельности, также работал на госслужбе юристом в пенсионном фонде, служил в вооруженных силах Украины. На сегодняшний час, на сегодняшний день работаю советником городского Я э, родился в 1981 году. На данном этапе мне 33 года. 33 года. Я родился в городе Донецке. Закончил школу, потом закончил Академию управления Долгое время занимался предпринимательской деятельностью. У меня было СПД, были сотрудники, то есть все было официально. Сразу я не воровал, была продовольственная строительная группа товаров. Занимался реализацией продовольственной, продовольственной строительной группы товаров. Из-за активной жизненной позиции мне предложили пойти в организацию. У нас была общественная организация, называлась Социум в городе Донецке. Доработал до зама этой организации. Через два года предложили стать ее руководителем. Потом перешел в другую молодежную организацию. В общем, из молодежной организации выдвигался в депутаты Кубышского районного совета 6 созыва. Прошел не по спискам, а по мажоритарке. Во время депутатской деятельности было предложено мне на пост в Кубышевский районный совет города Донецка. Руководителем отдела торговли и потребительской инфраструктуры. Проработал там чуть больше года. У нас были сложности в районе, 9 районов в городе Донецке, ну кто знает, не знает. Мы занимали 9 место по благоустройству. Попросили поднять эту планку, у нас был славный зампред по коммуналке, предложили меня. Пошел, то есть была сессия, проголосовали большинство депутатов, пошел зампредом работать по коммуналке. Начались боевые действия. Начались боевые действия, понятно, я за целостной страны. Мне Приднестровье в моей, родной, в моей родной стране мне не нужно, и Осетия мне это тоже не нужна. Пошел работать в родную страну в Украине, так как у меня много родственников в Славянске, переехал в Славянске Анатольев. Здесь живу сейчас и работаю. На данном этапе сейчас работаю в департаменте экологии, возглавляю экономический отдел, начальник экономического отдела. Варто відзначити, що остаточного рішення щодо кандидатів ні у депутатів у виконуючи обов'язки слов'янської міського голови на даний момент немає. Проте, відповідно до закону, останні слова при призначенні заступників належить слов'янському міському голові. Так що питання з кандидатами поки залишається відкритим.